Присутственные места Казанского Кремля. Акция «Минь Татарша Силяшам» стала настоящей точкой притяжения татароязычной молодежи со всего города. Татарский язык мой родной язык, я говорю в нем достаточно регулярно, каждый день, но музыку слушаю достаточно редко. А этот фестиваль – это наша возможность. Я учусь на учителя татарского и литературы, и английского языка, поэтому я очень люблю татарский язык, татарскую культуру, все, что связано с татарским языком. Татарский язык – это язык моей матери, и невозможно представить, что я бы стеснялся, не разговаривал на этом языке. И если у меня появится хоть маленький шанс помочь популяризировать язык, помочь молодежи, не стесняясь разговаривать, считать, что татарский язык – это тренд, наверное, это будет самое большое счастье для меня. Мне хочется продвигать, знаете, такой немножечко рэпчик татарский, показать молодежи, что татарский язык, он есть, он будет существовать всегда, и что его можно вот в таком стиле преподнести и показать людям. В рамках фестиваля впервые развернулась выставка «Ташаях». Здесь украшения, книги, одежда, посуда, разумеется, все с татарским колоритом. Сегодня же дата рождения нашего поэта Габдуллы Тукая. И вот в честь стихов, знаменитых строчек, это и Тугантель, и Матуртель, вот я создала такую линию посуды. И сегодня назвали номинантов специальной антипремии «Тяжело с татарским». Таким образом, активисты определяют госучреждения, которые не соблюдают закон о государственных языках. В этом году победителями стали организации Старо-Татарской слободы. Они используют этот именно бренд Старо-Татарской слободы, но если прийти к ним, посмотреть их таблички, то татарского языка там совершенно нет. Вот. И даже если говорить про обслуживание, про язык обслуживания, то при обращении на татарском языке бывали случаи, когда говорят просто «мы не понимаем». Фестиваль «Минь Татарша Силяшам» продлится до позднего вечера. В следующем году он отметит свое 20-летие. Рамиль Галиуллин, Булат Абдульманов, ТНВ, Казань.